Ассаламу алейкум, витаю вас, друзья. Сегодня, сегодня 3 мая 2024 года, у нас 36-й стрим на платформе открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. С вами снова я, Аслан Арцуев, как ведущий, и мы сейчас ждем Аяда Идигова, который к нам тоже присоединится. Сегодняшний стрим называется «Чеченская Республика Ичкерия и Украина. Общая зависимость» на русском языке. Сегодняшний наш стрим. Вы можете задать вопросы единственной легитимной власти чеченского народа, Аяду, представителю легитимной власти в лице Аяда Идигова, президиума правительства. Он является сопредседателем президиума правительства. И мы ждем его подключения. Вы можете задать ему вопросы, друзья. Наш канал нам всячески мешает доносить до людей правду, поэтому просим вас ставить лайки, распространять информацию, писать комментарии, проявлять всякую активность на нашем канале. А перед тем, как Аят подключится, я бы хотел вам сообщить очень хорошую новость, друзья. Очень хорошую новость. И она заключается в следующем. Бывший командир группы спецназа ГРУ Эдуард Ульман, заочно осужденный в России за убийство 6 мирных жителей в Чечении в 2002 году, погиб в Украине. В России он до сих пор находился в федеральном розыске, следуя из данных розыскной базы МВД. Ранее сообщалось, что он мог участвовать в боевых действиях в составе поддержанных Москвой сепаратистов Донбасса. В 2022 году они вошли в состав российской армии. Ульман был осужден в 2007 году Северокавказским военным окружным судом за убийство в Чечении. Он был признан виновным в обстреле автомобиля с мирными жителями 11 января 2002 года. Его командир майор Алексей Перелевский приказал убить свидетелей. Военный суд приговорил Ульмана к 14 годам лишения свободы. Перед оглашением приговора все подозреваемые, кроме командира, сбежали. Дело в том, вы, наверное, все помните, так, у нас завис снова интернет. Так, друзья, скажите, вы кто-нибудь сообщите, вы увидели, вы услышали то, что я сказал про вот этого Ульмана? Кто-нибудь напишите. Да, нет. Успели ли вы все увидеть, потому что у меня завис. Я вышел и снова зашел. Вы, наверное, все помните? Ага. Значит, когда был звонок, потому что у меня завис. Так, вы ничего не пишете мне. Ясно. Так, Имранчик, приветик, Имранчик. Любомира, витаю вас, витаю Украина, витаю вас. Так, что еще вам рассказать? Пока нет Аяда. Про Ульмана рассказали. Слава ЗСУ я забыл сказать. Дякую ЗСУ я забыл сказать. Так, также, друзья, вы на нашем канале, на канале Реалити в YouTube, вы можете в разделе сообщества, я сегодня запостил фотографию матерей Беслана, так называется организация, учрежденная матерями, женщинами, пострадавшими в террористическом акте, совершенном в 2004 году в Беслане. И они вышли в майках «Путин, палач Беслана». Вот эти 4 женщины вы можете увидеть у меня на YouTube-канале или в Фейсбуке. Вы можете увидеть, и Аят к нам идет. Все. Салам, Эд.
Алло. Ассаламу алейкум, Аят. Валейкум салам. Ну Я что, уже начало? сделал, да, я уже сделал анонс, уже 5 минут, как эфир начался. О, да. Ждем тебя. Да. Ну, хорошо, тогда начинаем. Добрый вечер все участники нашего стрима. Спасибо, что пришли послушать нас и нам подсказать, что надо делать. Тема как ты обозначил точно? Чеченская республика Ичкерия и Украина. Общая борьба за независимость. Да. Ну, я вот это как-то разделил себе о единстве чеченского сопротивления, кто за, кто против, наши обиды и претензии, отсутствие согласованности, Украина и так далее. На несколько таких моментов я коротко скажу, какое значение имеет единство сопротивления чеченского народа и как это сопротивление сегодня вот на Западе и с того момента, как вот последняя агрессия была с 99-го года, как развивалась. Надо сказать, что когда вот эта агрессия началась 17 июля 99-го года, собрался весь, как говорится, верх чеченской власти, и они под эгидой, значит, Госкомитет обороны. Там был я, и там, значит, вопрос обсуждался, как будем защищаться, как будем сохранять, что Россия еще раз вторглась. Она вторглась 17 июля 1999 года, хотя везде на весь мир они творят, кричат, что, мол, Басаев пошел в Дагестан, и поэтому они напали. На самом деле это неправда. Они вторглись 17 июля, а Басаев пошел в Дагестан на помощь там дагестанцам, которые просили там оказать содействие. Он пошел туда как доброволец, он не был членом нашего правительства. Со своей командой он пошел 6 августа туда. Ну, пробыл туда несколько дней, потом оказалось, что его там, те, кто приглашали, тоже предали, некоторые из них так, и он вернулся обратно. Но это как раз было использовано Москвой на весь мир, они же умели везде его тут кричать, и вообще они все время говорили: о, чеченцы, они там бандиты, террористы и все такое, исламские фундаменталисты. И этот ярлык они никогда не снимали. Да? Нас говорили, что там самопровозглашенная Чеченская республика или Чеченская республика Ичкерия. На самом деле мы были не самопровозглашенной, если смотреть, самопровозглашенной были все республики, которые вышли из состава СССР после того, как СССР исчез. Они забывают этим, а я думаю, что наши люди должны знать, что на самом деле все республики, которые тогда были в Советском Союзе, 35 республик их было, до развала Союза, они все были союзами со статусом, чтобы знали все, есть документы, есть законы, принятые СССР тогда, в 90-го года. И 3 республики Балтийские СССР признал независимым государством, осталось 32, и собирались подписать новый союзный договор, который, значит, сорвали сами, значит, руководители Советского Союза, окружения Горбачева, а затем и туда вписался, который пытался бежать в Америку, Ельцин. И они как бы заявили, что надо разойти, чтобы затем сойтись. Я об этом всегда повторяю, в этот момент многие на это не обращают внимания, потому что это важный очень момент. И когда Советский Союз исчез, с точки зрения международного права, все эти республики, которые должны были, если хотели стать независимым государством, должны были получить разрешение от Советского Союза, как и Балтийские 3 республики, которые стали независимыми государствами. Но как Советский Союз исчез, все республики, оставшиеся 32, они имели право на свое государство. Наша республика, в частности, которая
принял все документы, независимо даже дошел разговор о подписании союзного договора, наша республика приняла все, значит, документы о том, что мы создаем свое суверенное государство. Был, значит, проведен референдум, это общенациональности чеченского народа, традиционно для чеченского народа, куда съехались люди, представители всех диаспор остального мира, начиная от Америки, Ближнего Востока, Европы, ну и с бывших Советского Союза, где жили наши люди. И наши люди, которые были, от каждой 1000 человек один выборщик, и было принято решение единогласно, так скажем, может быть, 99%, но 90 с лишним процентов за то, чтобы, значит, что мы создаем свое суверенное, независимое демократическое государство. Специальная декларация была принята. После этого в октябре 1991 года, будучи в Советском Союзе, в нашей республике были проведены выборы власти. Именно на этой основе, которую я сказал, и был избран президент, парламент, были избраны все органы местной власти, органы местного самоуправления, и потом кабинет министров, работали все структуры власти, шла, значит, работа по укреплению нашего государства, хотя надо сказать, что тогда, в тот период, это был период становления, только лишь становления государства. Сколько провокаций было со стороны Кремля, что они только не делали. Взрывали подстанции, делали нападения на наше телевидение, значит, запускали разного рода поезда пустые. Ну, короче говоря, это была вообще такая вот борьба, которая велась Москвой против нашего суверенного государства. Почему она эту борьбу вела? Значит, здесь можно говорить. Она вела эту борьбу потому, что когда они говорили разойтись, чтобы сойтись, они запланировали экспансию не только против Чеченской республики Ичкерия, а началась она войной против нашего государства. Против нашего государства было совершено 5 агрессий, 4 агрессий, особенно 4-й, наш народ одержал сокрушительную победу над российскими войсками, которых было на нашей территории около 460 тысяч, представляете, со всеми видами оружия, которые они обладали, кроме атомного, но наш народ единым фронтом стал и поставил, как говорится, на колени эти войска, и тогда стал вопрос о том, что делать. А решили, значит, естественно, уничтожить, сжечь, там, подвести бензин, разные варианты были, но все равно преобладало тогда, что нам необходимо жить с соседом этим, нам нужно искать выход из положения. Приехал генерал Лебедь, которого мы все знаем, его секретарь, и наш начальник штаба вооруженных сил Масхадов Аслан. Они в Союзе договорились, что они выведут войска, хотя там принимали разные соглашения, которые не имели никакого отношения к этому вопросу. То есть они не имели помочь вести там какие-то другие разговоры о статусе, о другом, о третьих вопросах вообще не должен подниматься, но там русские навязывали нашим людям это, потому что наши люди были не такие опытные, как, скажем, древняя Москва с 500-летним стажем, где они во всем мире все эти уловки делали. Но все же в нашей конституции... Аят, на звук жалуются, звук опять обрывается его. Да. Да. Ну, я не знаю, в прошлый раз был звук плохой. Это же идет по телефону, поэтому звук я как могу здесь исправить, я даже не знаю. Может, добавить надо что-нибудь? Или... Да, сейчас... обрывается, лагает, обрывается звук. Может быть. Я слышу отлично, у меня вот... Да, может быть. Ну, здесь я как бы не влияю, здесь если через компьютер, тогда можно было бы. Может быть. Одним словом, ситуация была такова. Да, лагает. Да. Ситуация была такова, и
после четвертой агрессии их войска были выведены. И что мы обнаружили для себя тогда, что, оказывается, в нашем сопротивлении нашлись и те, которые, значит, начали играть под Москву, под их, значит, политику. Ну, да? Да-да-да, это я тут. Ну хорошо, Я тут, тогда я да. продолжу. Ну, в общем, вот такая ситуация была. И они начали, вначале в это не верилось, потому что это была трагедия вот эта 400-летняя почти со стороны Кремля, который, России, собственно говоря, прежней, до этой, царской, мы еще все помнили и знали. Наши деды, прадеды рассказывали про это все. Мгм. Поэтому, значит, отношение было такое, что не может быть даже таких, кто бы мог быть среди нас отступником в сторону Кремля. Это стало потихоньку проявляться лишь только потом, когда, значит, погиб наш первый президент, появились разговоры о том, что нам это не нужно, что надо оставить 2 дивизии российские на территории России. Но наша Конституция и Чечни. наши законы не позволяли это делать. В нашей Конституции четко, ясно прописано, что, что при оккупации и нахождении российских или других войск оккупационно на нашей территории никто в нашей стране не может, не имеет права проводить выборы. Власть остается та, которая была. И она должна действовать до изгнания оккупантов. И никто в этой республике не имеет права, значит, применять законы, все законы, которые оккупационные, все незаконные. И еще было сказано, что все, что принимается не в соответствии с Конституцией, против нашей основы, нашей Конституции, кем бы ни принималось, они не имеют юридической силы с момента принятия. То есть любые документы, принимаемые, скажем, даже русско-чеченские отношения, которые я сейчас говорил, допустим, этих соглашений, где есть там ущерб момент, они теряли свою силу, и мы их не признавали, и не наш парламент, и другие, значит, органы власти, и президент, конечно, их не признавали. Если даже кто-то и признавал, и находились такие вверху, они все равно, соответственно, нашей Конституции не имели юридической силы. То есть вот такая вот шла борьба. И вот последняя агрессия, которая началась 17 июля 1999 года, она отличалась тем, что Россия начала активно, муссированно бомбить нас, закидывать ракетами, значит, вертолеты, самолеты, догоняя, значит, простых жителей на остановках, в поле. То есть вот такая шла страшная, так сказать, для населения, для всех нас, значит, война против чеченского народа. И эта война была не против, как думают многие, чеченского народа, которого так вот незаконно оболгали, и который, значит, нужен был остальному миру, тоже поддавшись пропаганде, что, мол, завершите, значит, конфликт, мол, в Чечне, это там президент Клинтон заявлял, малой кровью. Но малой кровью оно не завершалось, мы потеряли четверть своего населения, 40 тысяч детей. В общем, вот такая ситуация разворачивалась. И на последних этих заседаниях Государственного комитета обороны в 1999 году в октябре месяце было решение такое, что необходимо, значит, при том, что мы будем вести борьбу против оккупантов, необходимо, чтобы наша страна была признана на международной арене, потому что все основы для признания этой основы мы имеем. Наше государство создано в соответствии с международным правом и со всеми принципами, которые есть в мире. Поэтому мы должны и дальше над этим работать. С этой целью здесь на Западе были отправлены некоторые люди, которые от власти или самостоятельно сюда выехали. Ну, вы сюда направлен был министр иностранных дел, а остальные часть людей, которые самостоятельно рынулись сюда на Запад. И когда вот мне на этом заседании Госкомитета обороны, мне еще одному моему товарищу предложили обязательно поехать на Запад и работать над тем, чтобы наше государство было признано
Я тогда, надо честно сказать, не хотел ехать, потому что считал, что надо там остаться и воевать, собрать команду и воевать. Но все наставили на том, как раз так получилось, потому что я занимался этими внешними вопросами нашего государства. Я выехал сюда по их настоянию. Когда я приехал сюда, обнаружил, что большинство людей, которые выехали сюда, фактически, если рассматривать, работали в пользу Кремля. Это очень страшно даже сказать, но они работали в пользу Кремля. Это по этому поводу есть документ. Вот связано это было с тем, что вот, допустим, в 2000 году, в 2001, 2002, 2003 годах и далее наши так называемые деятели принимали документы, в которых было сказано, что якобы, что мы являемся частью России. Мы все эти годы боролись, создавали свое государство, и столько раз изгоняли, даже в это время 4 изгнали противника со своей страны, значит, а здесь наши эти деятели здесь подтверждали, что якобы документ принимали о том, что мы являемся частью России. Вот это было в Швейцарии, где тайные переговоры были, куда президент Масадов значит, просил меня обязательно поехать. Я приехал туда, в Женеву, чтобы меня там, значит, встретили или сообщили адрес. И мне трое суток пришлось сидеть на железнодорожном вокзале, ждать, пока мне сообщат. Так и не получилось, хотя из части самой звонил мне Масадов, в чем дело и как. И когда я приехал туда на место их встречи, они там вели какие-то там, для меня, видно, спектакль разыграли, не дали мне, значит, которые я просил, протоколы, и не сделали заявление, которое я предлагал. Сделать заявление, что по таким-то вопросам, по таким-то вопросам, что мы пришли к согласию, чеченская, российская сторона, по участию Джеймстаунского фонда это было. Значит, и оказывается, потом выяснилось, что через какое-то время выяснилось, что это были переговоры, на которых было заранее предусмотрена договоренность о том, что якобы территория Чеченской Республики является частью России. Об этом написал, значит, один из тех представителей американской стар, я как всегда его фамилию забываю, но это есть, в котором он говорит, что я был удивлен, когда приехал туда, увидел, что обе стороны договорились, что решать вопросы российско-чеченские будем на основе того, что Чечения является частью России. Потом это продолжалось в Лихтенштейне, потом это продолжалось принятием резолюции в Копенгагене в 2002 году, в октябре-ноябре, вот где-то в эти месяца, так? Я пытался, помню, я и мои товарищи пытались сюда пробраться, встретиться, нам не давали, нам всячески препятствовали этой работе. То есть мы обнаружили, что здесь на Западе, собственно, та линия, которая, значит, нужна была для Кремля, она, значит, как-то, значит, отстаивалась и помогали тем людям или специально направленным сюда для того, чтобы они выступали от имени нашего государства. Они не имели никакого права это делать, все их решения обнуляются без незаконно с того момента, как они были направлены против нашей государственности, против референдума нашей народа, нашей конституции. Вот что я хочу сказать. И на Западе мы тоже вновь обнаружили эти же движения, когда уже дальше это было, потом мы вели здесь массовые, значит, митинги, мне и моим товарищам, которые были вместе со мной, и я с ними, мы проводили встречи в Европарламенте, в Совете Европы, значит, ОБСЕ, в Страсбурге, в Брюсселе, в Америке. То есть не было таких мест и в разных странах, где мы все эти вопросы относили. Мы проводили конференции, международные конференции, проводили парламентские ассамблеи Франции, встречались в посольствах Англии. То есть где только мы бывали, везде мы вели работу в том, чтобы оказывали разъяснительную работу для всех тех, кто пытался это понять.
Здесь было много людей, хотели нам, которые нам помочь, но препятствовала вот эта линия, которая говорила, что якобы мы являемся частью России, и это как бы, значит, стало, ну, такой, это такой постоянной, которая якобы не давала нам двигаться. Мы всеми нашими действиями, всеми нашими документами, аргументируя везде, все это положили в основу, доказывали и доказываем, что это неправда, что наша страна вот так и так создавалась, а нас потом, значит, ярлыки навешивали, что бандиты, террористы, все такое, там отрезание голов, взрывы домов. То есть все делала Москва для того, чтобы, значит, извалять вначале, как медведь изваляет своего, как говорится, медвежонку для того, чтобы это в грязи. Эта работа велась, и этому способствовали некоторые наши люди. Эта работа сейчас ведется и сейчас продолжается на Западе. Значит, в 2003 году было в декабре принято решение нашего парламента и президента, в котором они возложили ответственность и обязанность вести политическую работу от имени парламента на Западе в защиту нашей власти, в защиту нашей Конституции. Мы эту работу проведем, и это было возложено на меня. И мы тогда организовали, когда увидели, что эти самозванцы ведут переговоры, называют, скажем, марионеток легитимной власти, себя называют, сами себя назвали, значит, властью, которая у нас не существует, должность себе присвоили, стали раздаваться. Мы тогда, значит, с этим, конечно, не согласились, и все, что они делают, опровергаем и ведем эту работу. Последнее наше действие было связано с тем, что мы активно работали с украинской властью, хотя нам, допустим, не удалось туда проехать, но мы активно здесь, в Европе, и там работали. Я помню, в этом вопросе очень украинские политики напоминали покойного Василенко Андрей Васильевич и другие там, Олег Бессараб, Олег Березюк, Михаил Бессараб и другие. Они помогали нам в этом вопросе, и в конечном итоге мы получили ту формулировку, которая сейчас реально, это то, что территория Чеченской республики Ичкерия незаконно оккупирована, и осуждение геноцида чеченского народа. Продолжение этой работы с нашей стороны необходимо не только с Украины, а там прямо даже и написано в их заявлении, что они призывают остальной мир решать этот вопрос чеченского признания по всему миру. То есть в этом направлении мы боремся и сейчас, но нам препятствуют люди, которые даже нашей национальности, некоторые лидеры, которые себя не имеют на то права, просто прибывшие сюда беженцы, называют себя властью, называют себя, значит, какими-то комитетами, от имени Чеченской Республики выступают. И все эти разговоры ведутся. То есть это не впервые, это были и в прежние века, и в прежние столетия, когда вот так вот агрессор вот вел эту работу, имея влияние на Западе. Вот для начала вот я на этом остановлюсь. Дальше, пожалуйста, если есть вопросы, будем отвечать. Пожалуйста, давайте пообсудим эти вопросы. Башкал Аят Дейресуль. Аят, вы сказали вот сейчас, что на Западе некоторые люди были за то, чтобы мы как бы представлялись, ну и частью фашистской России. Фактически они были не арбитрами, не над схваткой, а на одной стороне они, получается, были. Нет, они И есть фактически такой да, да. И Говори. есть такой деятель, был такой, сейчас, по-моему, он занимается этой политической деятельностью, как Тим Гульдеман. Гульдеман. Да. Тим Гульдеман. И сейчас вот вы назвали Джеймстаунский фонд, Да, американский фонд, да. который вот сейчас приглашал так называемых вот этих российских оппозиционеров и так далее. И тогда был Джейтамский фонд. И неужели в Америке нас признают частью фашистской России и не спрашивают нас нашего мнения? Чеченский народ не поддерживает Ахмеда Закаева и его людей, которых он вокруг себя собрал. Там, ну, есть некоторые люди, которые воевали, настоящие среди них,
которые поверили тому, что он говорит. Ну, я так думаю, что есть, потому что мне говорили, что там есть независимые люди. И в основном это его старое вот это его окружение, которые все делали всегда в угоду Кремля. И в связи с этим у меня и вопрос, и одно вот буквально на одну секунду. Я на 5 минут беру на себя полномочия президента Российской Федерации, и как Ахмед Закаев подарил Алманси Зеленскому, хочу вручить ему тоже как незаконный президент России, вручить ему звезду Героя России. А это, про Тима Гульдемана. Расскажи, пожалуйста, об этом человеке. Я раньше считал, что это герой, который остановил войну, там я им гордился, мне нравилось, что вот он там так принимает участие. А когда оказалось, это совсем не так. Но Пожалуйста. надо сказать, что Тим Гульд возглавлял миссию ОБСЕ, которая была тогда у нас в Чечении. Так, и мы вели тогда переговоры. Это после похода в 1995 году отряда Басаев-Буденновск. И на этих переговорах были, значит, эти переговоры были разделены на 3 блока: военный, политический, экономический. И вот на первом экономическом блоке, значит, первый вопрос был об этом диверсионном походе на территории противника наших отрядов, Басаевского отряда. Они были все нами награждены высшей наградой нашей республики, а наши 4, значит, члены нашей делегации, 4, это был Имаев, Закаев, Ириханов и Масхадов. Они, они в этом вопросе, значит, первый же протокол подписали о том, что поход туда, в Россию, нашего отряда, есть террористический акт, и что мы их будем излавливать вместе. Но потом выяснилось, что там было очень такое было напряжение, что как это может быть, как может наша делегация сказать, в то время как российская сторона более 100 тысяч человек убила наших, а мы здесь вот такое делаем. Потом мы обсуждали этот вопрос вместе с президентом и нашим другим политическим руководством, и было принято решение, которое предложили мне войти в эту делегацию. Я вошел в эту делегацию, и там, значит, мы договорились, что было сделано такое замечание. В случае, если хоть один из наших людей не подпишет любой документ, потому что вот прецедент был, то это не имеет силы с нашей стороны. Так было сделано. И я пошел в эту делегацию и стал выяснять причину, почему это так случилось. Оказывается, вот это пресловутое предательство все же там преобладало. Значит, в этом вопросе хорошо разбирался Имаев, Усман, потом разбирались еще двое другие. А вот Масхадов, Аслан, он мне там какие-то ставил вопросы, очень интересовался, почему, и говорил, что это сделано вот так и так. И вот это было вроде бы согласовано Басаевым. И когда нам удалось там поехать туда на место, встретил Басаева, я спросил его, почему он вот такие вот согласования делал с ними. Он говорит мне тогда, помню, как, мне Имаев, это наш руководитель нашей делегации, мол, сказал, давай вот надо вот так подписать, это нам полезно, а потом на международной арене, мол, я это отменю. То есть я ему говорю, как это ты мог он отменить, как он может отменить на международной арене то, что ты сделал, и насылается на тебя. Он так возмущался, этот Басаев Шамиль, говорит, как это? Я не знаю политики, вы занимаетесь политикой, это не я, это они мне сказали. То есть вот такие обманы шли. И Масхадов в этом сомневался, я помню, он тогда сомневался, говорил, правильно ли это, но вот они сослались на этого Шамиля Басаева. Вот такие моменты были, такие обманы шли, понимаете. И затем, значит, там как раз-таки на этих переговорах присутствовал миссия ОБСЕ Гульдемана. Мы на последнем этапе было так, что они постоянно не хотели
есть хотели так или иначе вывернуть эту ситуацию таким образом в пользу Кремля, агрессора хотели вывернуть. Но это можно было бы, если бы оно вывернулось бы полностью, все эти три блока хотели, уже я посмотрю последний этап, тайна было от меня, к примеру, может быть, кто-то еще не знал, подготовлен полностью весь документ, договор, не блоки, скажем, политические, экономические, а все вместе договор такого порядка, что нужно, значит, Чеченская республика Ичкерия, Российская Федерация России и Чеченская республика Заугайцы, которая давно, значит, ушла в прошлое, в историю. Вот они такой документ подготовили, хотели подписать. И вот над этим у нас шла вот это на последнем этапе большие споры. То есть я в этом участие принял и сказал, что ни в коем случае я как председатель парламента, я был тогда председатель нашего парламента, моя подпись имела значение большое в этом смысле, они так считали. Но я отказался, конечно, подписать и потребовал изменить этот документ. Изменения, значит, они пытались все время убрать Чеченская республика Ичкерия, а если мы писали Чеченская республика, просто это значит, что мы в составе России. И этим манипулировала Москва, и наши этому некоторые поддавались. Мы это требовали делать, и затем, значит, когда вот эта вся переговорная процедура прошла, это в 4 часа утра только было, все было обратно изменено, и там было сказано, и Чеченская республика, и Российская Федерация России между нами. Так это был договор. А тот протокол, который подписан был, первый, который они подписали, его нельзя было убрать, это по положению нельзя. Если подписали его вместе, его может быть, в принципе, убрать обе стороны. Но если одна сторона отказывает, все равно ее убрать не надо. Такое вот положение в мире. Поэтому этот протокол оставался. Он у нас никуда не девался. И мы тогда, значит, когда вернулись уже после переговоров, мы, значит, с президентом создали вторую делегацию по политическим вопросам. Руководитель делегации был предложен я, и я согласился с этим, потому что все говорили, давай, ты тоже включайся, делай. Но второй, как говорят, этап переговоров политику не состоялся, потому что русские не хотели никаких там переговоров вести, они начали снова военные действия, и так вот это все прошло. А Тим Гульдам, о котором ты говоришь, там себя вел достаточно скромно. И когда у нас там после всех этих дел, значит, прошли уже в 95-м году, когда, я напоминаю, прошли выборы на основе нашей конституции, наших законов, он подписал решение, которым было сказано, что выборы прошли в соответствии с нормами, без всяких нарушений, в соответствии нашей Конституции, все такое. Это был для нас очень важный документ, он сейчас имеет силу. 57 стран мира как бы подтвердили то, что власть нашей республики очередная была избрана законным образом. А вот когда я поехал вот в 2001 году по просьбе Масхадова в Швейцарию из-за Лондона и прибыл туда, и меня они не давали сообщений, где они находятся, то там, когда я делал эти предложения, которые я сказал, дать мне протокол и дать, значит, сделать заявление по вопросам, которые достигли согласия, а вопросы, которые не достигли согласия, будут в следующий раз рассмотрены, что было бы большим, как говорится, ну, скажем так, вздохом облегчения для всего нашего народа. Они отказали это сделать, и даже Тильбуль встал там, начал какие-то недовольства проявлять, что это секретные переговоры, это вам не Чечня, он там свое лицо показал очень негативно. Это вам не это, это. Оказывается, они там сидели, уже приняли этот документ о том, что мы в составе России. Ну, вот такое я могу сказать о нем. Это был очень такое, ну, коварство этому, знаете, здесь нигде его везде и всегда хватает.
В политике этому уже не удивляются, да, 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 да. коварство. Это такое было. Да, к сожалению. Аят, вот вы рассказывали, и так и есть, что мы отразили 4 агрессии. Вы отразили. Вы тогда были председателем Да-да. парламента, первый созыв. И у вас колоссальный опыт. Я общаюсь с вами, и каждый раз, вот каждый наш телефонный разговор, я обогащаюсь знаниями, какой-то новой информацией. И та мозаика, которая у меня в чем-то иногда не складывается, после общения с вами у меня она становится на свое место. И вот в связи с этим я знаю, что Украина вам отказывает в визе. Она не пускает вас фактически в Украину. Я помню, как Гарри Табаха они на всех каналах гнобили, давили, как только могли. Человека, который просил для них оружие. Он просто только этим и занимался. И почему, Аят, почему, на ваш взгляд, Украина, которая могла бы получить и колоссальный опыт, и колоссальные знания от вас, от человека, который стоял в руководстве нашей страны, отразили 4 атаки, и 5-я атака была колоссально, потребовала колоссальных сил наших, и только лишь по истечению всех сил мы фактически оказались оккупированы. Почему Украина, не обращается к вам? Я знаю, вы общаетесь с украинцами у вас, и вы тот, кто президиум правительства по вашему документу Верховная Рада признала Чеченскую республику Ичкерию временно оккупированной территорией, над нашим народом геноцид. Но почему власть, официальная власть так себя ведет? И Ну вот, есть ли здесь что я могу с их сказать? стороны Этот вопрос, конечно, шаги? надо задать украинской власти, так? Но дело в том, что мы с ними, значит, через этих людей, которые я назвал, вели эту плодотворную работу в течение, ну, скажем, более полугода. Писали письма, обращались, там делали другие воззвания, и все это по всему миру, и здесь писали и в Украинскую Раду, президенту писали, потом, значит, и в другие страны, Польшу, Балтийские государства, чтобы они нас признали, и они нас вот поддерживали в этом вопросе, украинцы, я имею в виду. И даже был разговор о том, что мы вот сейчас, они наши документы там отослали им, ну, что мы вот там поедем, будем обсуждать через Министерство иностранных дел и все такое. Но в какой-то момент это вдруг прекратилось, и даже в какой-то степени начали нас это, ну, как бы немного так игнорировать, понимаете. Но мы подумали тогда, что это связано, наверно, с тем, что идет война действительно, идет вот такая вот непонятная ситуация. Возможно, в Украине есть какие-то внутренние силы, потому что мы знаем, даже у нас было вот это все, а сколько их будет в Украине? Вот я думаю, потому что там идет внутренняя борьба за, значит, становление этого государства, которое хотят сегодня разрушить. А это для нас очень важно, чтобы Украина победила. Поэтому там наши воины, которые есть, они тоже находятся в некотором замешательстве из-за этого вопроса. Ну, там много вопросов: война, политика, и, вероятно всего, там есть и люди противники, есть еще остался тот след, о котором говорят, что чеченцы, они такие тяжелые, они не хотят это, что они бандиты, исламские фундаменталисты. Даже вот помню, мы даже это не писали, а случайно один американский там корреспондент обратился к нашему там руководителю батальона Мадиеву, и там, значит, они как будто опубликовали какое-то заявление, что там будут какие-то джамааты вот разворачиваться. И потом они даже ссылаться начали, этот корреспондент ссылаться начал на меня, что я на моем сайте их разместил. Хотя я не знал, это кто-то прислал, у меня повесил, а я даже не знал это. Бывает же так, да? Потом мы начали писать ему, искать, этот корреспондент исчез, как будто его нет. То есть вот такая идет политика, представляете? Она везде закручена настолько, что здесь надо, как говорится, остро держать ухо, и всегда надо вот видеть,
что и где, куда это может свернуть, и за этим могут стоять наши враги, могут стоять агенты Кремля, могут стоять люди и в Украине, естественно, есть люди, которые мечтают, ну, представьте, там какой процент был русского населения, которые отторгли там и то, мы знаем, да, и, естественно, там находятся такие люди. Мы относим это к этому моменту, и я надеюсь, что все это будет исправлено. Я надеюсь, что те ошибки, которые когда были совершены тогда во времена еще Клинтона, когда они говорили малой кровью решить чеченский вопрос, а наш президент говорил, если вы считаете, что наша страна является внутренним делом России, настанет время, когда Запад станет внутренним делом России. Вот сегодня этот день наступил. Я думаю, что все прозрели сейчас, и нам надо осторожно идти, значит, в этом вопросе, как бы притирать наши интересы и вести тех, кто против, допустим, воевал или предавал нас, не могут сегодня, скажем, помочь Украине. Они тоже хитрят, выкручиваются, и мы это просто видим сами, и, видимо, в этом причина вся эта. Вот что я могу сказать. Баркалает. И еще один от меня вопрос, потом, Эд, я зачитаю твой вопрос, который я записал. А, И вот следующий вопрос, Аят. Сегодня прошло сообщение о том, что Россия — это американское издание, по-моему, «Настоящее время» об этом, или «Голос Америки» об этом сообщили, что американцы достоверно знают, что или вчера это было сообщение, что Украину обстреливали химическим оружием русские. И Да. я видел твой пост, где ты говоришь, что это было не в первый раз в Украине, что это не ново. Расскажи, пожалуйста, о тех случаях, которые тебе А, известны, Мы применения в химического. ходе этой войны, которая была четвертая, да, они не раз это делали, так, не раз это делали. Они Мгм. бросали на нас сверху эти химические Фосфор, отравляющие вещества, химическое. так. Они это в боевых условиях делают. Даже ядерные отходы, ядерные какие-то там тоже забрасывали. Они ничего не стеснялись, поэтому для меня это было не ново, я это написал. Мы помним Мгм. это. Даже вот такой был там схрон в сторону севера республики, огромная там яма была, где-то когда-то разрабатывался этот песок, щебень. Вот туда все они это затащили, все и засыпали там. И несколько схронов сама Россия, она у нас там устраивали эти атомные вот эти отходы у нас в республике, они где-то делали, закапывали, и у нас там очень высокая, значит, вот эта зараженность, знаешь, в республике. Здесь ничего нет такого. Они пытались нас еще когда нас высылали, и до высылки, в высылках там они специально для наших людей, которым давали в ходе высылки, давали какую-то пищу, они туда какие-то лекарства подмешивали, и чтобы эти люди не только вот там от голода умирали, но и отравили их так. Ну, яд Об этом подсыпали. даже писали, вот есть книга, я сейчас не помню, кто это, это украинский один, значит, писатель, и который это знал, он даже эту книгу написал, она где-то у меня была, я читал. Так что от них и вот эти имперцы, они готовы всех раздавить, уничтожить, отравить, чтобы остаться у власти, в том числе отравить и русский народ, который они просто его загнали в роль манкурта, и который думает, что он там тоже какой-то там царь. Нет, на самом деле они его считают, как я говорил ранее, быдлом тоже. Ну, в общем, вот такая ситуация с этой империей. Если не изменить систему власти в этой стране или не поменять, если власть в этой стране не станет народной, то это будет продолжаться и внутри, и во всех соседних странах этого, скажем, по всему периметру этой страны. Вот так я думаю. Да, вот поэтому, да. Баркалая. Хамзат в Телеграм у нас хочет задать вопрос, поднял руку. Хамзат, если ты включишь микрофон, ты сможешь задать свой вопрос. И потом, Эд, я зачитаю твой вопрос.
Салам алейкум. Аяд, у меня первый Алейкум вопрос. ассалам. Потом я паузу возьму, чтобы не занимать чужое время. Хотел бы продолжить вопрос, который задал Аслан, но немножко по-другому сформулировав. Значит, мой вопрос. Вот та агрессия, которая была совершена 17-го, ты дату называл 17 июля или июня, я просто из памяти упустил этот момент. Хотел бы освежить тоже в своей памяти, что какое это было событие, которое было предвестником или начала Второй войны в 99 году. Я об этом уже рассказывал, но всегда мне приходится рассказывать повторно, потому что люди новые бывают. Значит, в тот день, 17 июля, было заседание парламента нашего, на котором, значит, вдруг где-то перед самым обедным перерывом в зал вошли два депутата северных районов, Щелковского, по-моему, еще другого района, и они резко пошли к трибуне, начали требовать, чтобы им дали слово. Срочное сообщение, срочное сообщение. И они, прямо эти двое, я фамилии их помню, одного, по крайней мере, они заявили, что сегодня ночью, после полуночи, северной районы вошли все российские войска, захватывают все на своем ходу, убивают танки, БТРы, все, что есть, идут, все, война началась. Это было 17 июля 1999 года. Вот с этим я говорю об этом. После этого мы в парламенте решили, значит, и вместе с президентом договорились, что будем требовать и добиваться мирным путем вывести эти войска, потому что не обязательно же воевать. Прежде так было, когда они были, осетино-ингушский конфликт был, то российские войска вошли на нашу территорию, и мы там выставили свои, значит, войска, которые у нас были, остановили их на нашем мартанском повороте, и потом договорились, все же там через Москву, все они вывели. То есть фактически они вторглись тогда на наш. И здесь тоже они вторглись, и мы решили тогда не 10, там мы бились, писали, говорили, обращались во все органы власти к России, президент, все. Они молчали, как в рот воды набрали. И тогда 27 числа, 27 июля наш парламент сделал заявление о том, что Россия, значит, нарушила все договоренности и вновь вторглась на нашу территорию. То есть есть документ об этом даже. Но этот документ запоздал. Да, запоздал. На 10 дней запоздал. Вот я объясняю, почему. Да, вот да, да. Мы разбирались. Да. Вот тебе ведь есть все это. А Басаев пошел в Дагестан своим отрядом добровольцев только 6 августа. Это точно мы это знаем. Так что вот такая ситуация. Хамзат, приходите, Садар, да, это будет и вопрос, и немножко я хочу претензии, что ли, предъявить нашим ичкерийским лидерам. Попробую как можно сжато это сформулировать, чтобы не занимать времени. Ну вот смотрите, Украина признала Чеченскую республику Ичкерия в изгнании. По моим соображениям, это правительство или кто там, парламент, по-моему, да, должны были следующим пунктом, по идее, признать как некий руководящий орган этого Чеченской республики Ичкерия, скажем, за рубежом. Они этого не сделали. Я где-то догадываюсь, почему они этого не сделали. Потому что среди чеченских и ичкерийских, скажем так, спикеров, как сейчас принято говорить, нету единства. Ни один из органов, который себя сегодня представляет в качестве руководителей, скажем, никто не признает. Сам факт непризнания друг друга легитимным, это наверняка сдержало признание, соответственно, и правительства изгнания, или... Какой у тебя вопрос, Хамзат? Вот почему, вот из-за отсутствия вашего единства в ваших рядах руководителей, именно вот как мне, как рядовому ичкерийцу, вот это очень неприятно. То, что вы ссылаетесь друг на друга, нелегитимность. А кто по большому счету легитимен? Да никто. Легитимность была бы
ваша, если бы вы нашли бы между собой единение. Я не сторонник, я не точнее, я не фанат Закаева, но у меня нет тех претензий, которые есть, например, у других ичкерийцев. По крайней мере, Закаев своим действиями, своей работой как бы себя даже легитимизировал, он как бы себя создал. Да, Кадыров Хамзат С ними так или иначе кто-то да сотрудничает из украинских руководителей. Хорошо, это вопрос я понял твой. Вот такое у меня, скажем так, Хорошо. Хамзат, во-первых, у тебя претензий не должно быть никаких, потому что ты сам что сделал, это раз вопрос. Во-вторых, я тебе посылал все эти документы, кто есть легитимный, до сих пор ты это не знаешь. Ты этот вопрос сейчас поднимаешь, а ты ничего не читал, как я понял. Я тебе говорил несколько раз. Подними, кто и как. Легитимны являются только те люди, легитимная власть, только те, которые избраны по закону и поддержаны были народом. А закаевцы и другие все, которые люди здесь находятся, они самозванцы. Они выступили против нашего государства, я тебе уже говорил, и принимали документы, которые я сказал в 2001, 2002 и 2003 году в Копенгагене окончательная резолюция, в котором сказано, что мы являемся частью России. И ты это называешь легитимными, да? Ты вот прочитай, что там тебе я прислал, все эти документы, а потом говори это. И претензии давать ты не можешь по этой причине. Прочитай, пойми, ты же грамотный человек. Почему один и тот же вопрос ты все время задаешь, а я из этого делаю вывод, что ты, оказывается, ничего не читал. Если мы легитимны, потому что наш народ избрал, потому что нашим решением парламента мы назначены, это работаете на Западу, потому что все остальные, которые находятся, должны поддерживать легитимную власть, обязаны, если они не нарушили какие-нибудь там, скажем, не предали. Предательства, если нет. А ты называешь этих людей законным и легитимно, разберись. Вот ты разберись в самом начале, вот тебе претензии у меня. Разберись, а потом говори об этом. Не надо такие вещи голословно говорить, если ты не разобрался. Разберись, а если хочешь, позвони мне по любым пунктам, я с тобой разберусь и обосную. Я тебе это говорил раз-два. Ты ни разу не звонил, не спрашивал, и эти вопросы поднимаешь снова и снова. Баркал. Баркал, Марят. Так, еще один вопрос здесь от Эда Мамедова, он про Грузию немножко, переключимся немножко на другую тему. Как вы считаете, Аят, Грузия сейчас она выстоит или же снова окажется под влиянием, полным влиянием, так как определенное на данный момент имеется. Освободится или нет Грузия? Но она сегодня даже не свободна, мы знаем это, да? Потому что власть, которая была законно избрана в Грузии еще при развале Советского Союза, это был президент Гамсахурди, это был Верховный Совет Грузии. Потом эта власть была, значит, воевала, туда вторглись российские войска, и туда они насадили Шеварднадзе, этого МКБшника, вы знаете, да. После этого на этой основе, значит, снова были проведены выборы очередные, там Саакашвили пришел, снова против этого Саакашвили он какие-то проявлял, значит, позитивные движения в отношении, скажем, становления и признания даже этого Гамсахурди, всей власти, признался его действия законным и легитимным весь период его президентства. Потом они этого, как вы знаете, свергли, значит, не то, что свергли, он свой срок отработал, пришли туда во власть новые люди, это Иванишвили, этот человек известный, но который, значит, проводит как бы пророссийскую политику. Видимо, значит, он очень зависим от этого, это экономические процессы, которые были в Грузии. Я с некоторыми людьми там беседовал, чуть ли не все, как говорится, предприятия, там, которые можно было продать, были проданы именно российской буржуазии или их там, скажем, миллиардерам или
и на территории Грузии, я имею в виду, так? Сейчас, видимо, там идет большое давление. Мы знаем, что в связи с этими делами туда хлынула большая масса русских, когда это было, вот это началась война, которую в Украину они затеяли, так? Ну, и я думаю, что сегодня грузинский народ встает, там мы видим ночью, видим, люди выходят. 2 этапа они это как бы прошли, теперь должен быть и 3-й этап по этому закону. Но ситуация там напряженная. Что будет, я не знаю, я не могу это говорить изнутри, но я вижу, что народ сильно возмущен, и я, собственно говоря, желаю им успеха, чтобы и эти власти, которые сегодня работают на Кремль, хотят принять такой документ, в котором любого человека могут назвать агентом иностранным и сажать, и сажать. Вот что стремятся они, и тем более это главное то, что они стремятся, это к тому, чтобы таким способом на очередных выборах вывести из конкурентов, которые могут быть в следующий раз победить вот этих. Вот они хотят этим законом вывести из строя тех конкурентов, которые будут на очередных выборах власти в Грузии конкурировать там и которые могут победить. Ну, вот такая там ситуация, насколько мне известно. Аят, здесь, ну, повторно, наверное, немножко вопрос. Это снова спрашивает, объясните, Аят, пожалуйста, почему нельзя следовать политике Закаева? Он признает, что и тут некоторые появляются и говорят, что Джимми Фокс тут все заявляет, что Ахмеда Закаева поддерживал Масхадов, я так понимаю, президент Масхадов, а не сын его. Сын его поддерживал, это я видел. И он говорит, что Закаев герой Ичкерии. А если он герой Ичкерии, ведь за что его наградили, героя ему дали? Я думаю, это такой должен быть неординарный поступок. Я не знаю, человек, может быть, я не знаю там, почему след нельзя, я уже ответил. Человек, который принимал решение о том, что мы являемся частью России, человек, который заявляет, что мы не должны были создавать свое государство, мы ошиблись. Человек, который говорит, что мы не требуем признания нашего государства как суверенное государство. Человек, который я перечислить могу больше, как он может быть героем Ичкерии или героем чешского народа. Ясно, что все его решения, его воззвания, все это есть про-кремлевские. Они служат Кремлю, а не нашему народу. То есть они здесь принимали, находясь здесь на Западе, принимали документы, из которых Кремль говорил, вот смотрите, они власть, они, мол, это вот пишут, значит, они такие. А вот эти наши сторонники. То есть эти все документы являются преступными с точки зрения нашей Конституции. Вот поэтому это никак не подходит для простых людей, для нашего народа в целом, который принял и сказал, что наша территория, что мы создаем свое государство, задекларировал это, потом это было принято, потом был принят, значит, указ президента о статусе 1 ноября, и потом этот указ был 2 ноября утвержден нашим парламентом о государственном суверенитете нашей республики. А они выступают против этого на всех своих поворотах, разворотах. Любой документ возьмите, который они принимают, любой, я говорю, может, за исключением 1-2 случайных, которые. Все документы в пользу Кремля, которые они принимают здесь на Западе. Мы их предупреждали, я лично предупреждал, что нельзя это делать. Вернитесь в конституционное поле, откажитесь от этой линии. Мы до сих пор это говорим им. Они отказываются, они снова работают в том направлении. Вот и весь ответ. Баркал, Аят. Баркал. Масада. Так, друзья, если есть еще вопросы, пишите в комментарии. Шамсаду алейкум ассалам, ашуэль. Друзья, если кто хочет говорить, вы можете зайти в телеграм-канал, на страницу Президиума правительства и напрямую непосредственно сами задать вопрос Аяду Идигову, сопредседателю Президиума. Напоминаю вам, сопредседателю Президиума правительства Аят Идигов сейчас отвечает на ваши вопросы, друзья.
После суда над фашистской Российской Федерацией Ичкерия имеет полное право требовать репарации от ФРФ и так далее. Также экономическую военную помощь от мирового сообщества. Так ли это, Аят? Конечно, разумеется, это так. Но этот вопрос, вот мы уже писали, обращались по поводу этого, G20 обращались о том, чтобы не только Украину, но и нас, Чеченскую Республику Ичкерию, Грузию, которые также, они, значит, России, и Молдову, и даже эту Белоруссию, чтобы в этот список внесли. Мы обращались с специальным заявлением по этому вопросу. Мы имеем право, это с точки зрения международного права и с точки зрения того, что понесли вот такие вот потери мы и жертвы. Конечно, но над этим надо работать, над этим надо действовать. А люди, которые мы сейчас назвали, для того, чтобы у нас не было единства, наше должно быть в чем? В том, чтобы мы здесь на Западе проводили единую политику о деоккупации нашей страны. А эти люди, которые мы сейчас вам говорим, поднимите их разговор и их заявление, они пишут, что необходимо бороться за за независимость нашего, за, как это называют, за право народа на самоопределение, за независимость. Нам не нужно за это бороться. Это как раз в пользу Кремля. Нам нужно бороться за деоккупацию, освобождение созданного нашего государства. Разве сегодня Украина или другая сторона, или Грузия говорит, что они борются за создание своего государства? Это к нам не относится. Наша страна четко и ясно приняла все документы и решения, что мы создали свое государство, и это государство вело войну 5 раз вела войну. Сегодня мы находимся в подполье, у нас там марионеточная, значит, власть, и находимся в партизанском движении. Мы хотим мирным путем, если это удастся при помощи остального мира, значит, освободить нашу территорию и восстановить наше государство. То есть вопросы, люди, которые не говорят, что надо деоккупировать нашу территорию, а говорят все, что угодно другое, и знаете, это не наши люди, это противники, это сторонники Кремля. Они тем самым говорят, что мы являемся частью России. Вот что там заложено. Баркал. Так, друзья, если есть вопросы, дальше комментарий к тому, что было сказано, это вот то репарации, которые нам должны помочь, и обращение к мировому сообществу, это дополняет это в случае, если не допустить прорусскую политику Закаева, заполню от себя прорусскую, потому что если мы будем частью России, не убийцы чеченского народа, не компенсации мы не увидим, если мы станем частью фашистской России. Как чего добивается Закаев. Почему люди... Мы виноваты во всем. Да. Да, мы боевики, террористы, бандиты и так далее. Да. А это то, что и нужно Закаеву. Именно вот вокруг Закаева есть люди, которые рассчитывают, что вот они поедут в Чечню, что они будут управлять Закаевым, потому что Закаев там мягко стелит и много там нежно много чего обещает им. А в итоге-то они-то будут потом террористами. Вот эти настоящие войны, которые не прорусские, которые вокруг него по какой-то причине оказались в силу разных обстоятельств, они будут первыми террористами, которых будут преследовать и уничтожать, сажать, уничтожать. Они это должны бы понимать, на самом деле. Почему люди и также сам Закаев не хочет выйти на прямой диалог, Аят? Потому что им сказать нечего. Потому что они знают, чем они занимаются. Потому что вот те все обвинения, которые ему предъявляют не только я так говорю только о тех пунктах, которые я говорю от имени, мы говорим от имени и по поручению нашего народа, о нашей власти, о тех нарушениях с точки зрения нашей Конституции, декларации и международного права. Мы об этом говорим. А к нему есть масса претензий и других, скажем, людей, бойцов других. Это пусть они разбираются.
Но то, что мы говорим сейчас, это главный вот момент, который нужно решать в первую очередь. Все остальные текущие вопросы, которые есть к нему претензии, конечно, это вопрос, значит, расследования, суда и другое. А это, что мы говорим, это есть отстаивание нашей позиции, нашего государства, которое они фактически признали, как будто мы являемся частью России. По какому праву? Кто им дал это право? Вот такой вопрос встает. Понимаете, вот поэтому им нечего сказать и объяснить нечего. Да. И, значит, какие угодно документы лепят. Вот последний я делал один документ, смотрю, там вообще какая-то, ну, как говорится, какая-то неразбериха, прям аж никто не станет в этом разбираться. Если посмотреть, они тут говорят одно, и тут же вокруг там же другое против того, что сказали, пишут. Снова пишут то, потом то говорят. Так что это вообще дилетантство можно назвать это, если не специально это делается. Вот поэтому они не отвечают, поэтому не говорят. Они там, значит, встречаются с русскими разными либеральными деятелями, которые хотят якобы развалить Россию, которые сегодня никто не планирует развалить. Они хотят ее только изгнать из Украины, заставить ее платить репарации, заставить, чтобы там изменилась власть. Но развал России с этим атомным оружием не является целью Запада. И никто это не говорил. Это просто мы развиваем здесь, скажем, такую идею. И я, конечно, был бы рад, если бы она действительно развалилась бы. Но по факту мы видим, что этого никто не добивается. Ни Запад, ни Китай, ни другие в этом не заинтересованы пока. Так что вот такая ситуация. То мы должны понимать, что происходит. Баркал, Аня, тогда вот этот вопрос, который на самом деле для меня он фундаментальный, этот вопрос. Россию не собираются разваливать и так далее. Может ли ситуация измениться с новой администрацией? Любой новой, демократической, будь то республиканская, которая вот через полгода должна прийти в Кремль или через год. Ну вот, если Кремль, говорить... Белый дом. Да-да, я понял тебя. Если говорить о демократии, то, значит, да, это должно быть, вот когда в свое время делал Горбачев, он пытался, значит, изменить ситуацию, признал право всех народов на самоопределение, поднял статус всех народов и республик до уровня союза республик. Потом он собирался подписать, значит, новый союзный договор, не союз советских социалистических республик, а союз советских суверенных республик. И вот против этого выступили все они, в том числе и Ельцин. Они его сейчас там на него грязь льют, а он пытался тогда это сделать, Горбачев. Конечно, там у него были ошибки, но центральное направление в этом было сделано. Все. А если вот такие, если изменения будут происходить, то возможно что-то, кто там захочет, объединиться и на этих условиях останутся в составе России, как, допустим, Евросоюз или Штаты. Вот что-то другое можно здесь придумать. А если эта власть не пойдет на эти пути, только тогда можно говорить о какой-то демократии, то есть о власти народа. Вот о чем. Вот я так. О развале России, вот, которые говорят, но пока что вот из всей вот этой ситуации видно, что оно не видно, что оно на это кто-то напирает. Нет, никто не напирает, просто говорят, надо разобрать, изнутри ее развалить, надо это сделать. Хорошо бы это сделать, но посмотрите, кто там у них, какие у них республики, какие лидеры там выступают, какое движение. Это сегодня в России должно быть хотя бы такое движение, как у нас было тогда, когда мы находились в Советском Союзе, и мы принимали это решение. Мы это не видим нигде, ни в одной, скажем, республике, которая есть сегодня в составе России. Может, ситуация еще изменится, так? Изменится. Так что я говорю сегодня о том, что вижу, а может быть, ситуация изменится, а там посмотрим. Вот и все. Да, могла поменяется ситуация. Да. Кто хочет, еще раз напоминаю, непосредственно задать вопрос, можете зайти в
телеграм-канал и задать непосредственно вопрос. Единственная легитимная власть, которую сегодня нам представляет в лице Аяда Эдигова президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия, и либо же написать комментарий в YouTube. Я его зачитаю. Вот Джимми Фокс тут очень сомневается в том, что Ахмед Закаев там не тот, о котором мы говорим, что мы там о нем разводим фитну и так далее, и так далее. И в связи с этим, несмотря на то, что ты все это говорил сейчас, я бы тоже добавил бы от себя, что Джимми Фокс, я не знаю, насколько тебе трудно поверить, то, что человек, которому ты поверил, является тот, за кого себя выдает. Но я тебе скажу, что я также поверил Ахмед Закаеву и также его поддерживал, топил за него. Мне также рассказывали, что там все легитимные, просто разделились, там третье, десятое, пока 3 года назад человек из его правительства не предложил работать меня на российскую разведку ГРУ. И после этого я перестал его, хотя у меня были косвенные признаки таких людей, как вот мы с Аядом, прямо вот то, что публично говорим, Аяд один говорил, было мало видео, я как бы не обращал внимания, хотелось верить, что сейчас мы тут что-то сделаем. А на самом деле оказалось, что мне предлагали работать на российскую разведку. После того, как я отказался, я стал самым плохим атеистом, фашистом, всем, чем только возможно и так далее. Поэтому поверь мне, Джимми Фокс, حقيقنا زكايك تو آيات قيقنا ومسار قيقنا ووش واتس خويش واتس شعومت أو شاتي بينهم قصد ديتكتل جيتي حق حول الأسقيقنا ونس ديتكتل جيتي вообще игнорируют и молчат. Поэтому поверьте, друзья, если вы за Ичкерию, а не за Россию, то Ахмед Закаев не тот человек, который выведет нашу страну, наш народ к свободе и независимости. Он нас делает частью России, частью фашистской России. Я это ответственно заявляю, что он это именно делает. И я, и многие заявляют. Так, Аслан, да. Джимми Фоксу надо сказать, не поверь мне или тебе, не это, а давай, пусть он посмотрит, дай ему ссылки, пусть он посмотрит документы, и если он хочет это действительно разобраться, а не просто выступить в защиту Закаева, реально, посмотри эти документы, они есть в наших сайтах, они есть в их сайтах, они это принимали, не мы. Учти, Джимми Фокс, это не мы принимали, мы это не говорим, написав, что мы это их заявление, их выступление, ими приняты документы. И именно эти документы, которые говорят однозначно, что они работают в пользу Кремля. Это есть. Это говорим не мы, а это говорят те действия и те документы, которые мы приняли. Пошли ему, если можешь, пошли ему ссылки на эти документы. И пусть, если хочешь, свяжется, мы ему разъясним, вот как Хамзату, если как Хамзат, он, которому я посылал все, не будет читать, он снова будет те же вопросы задавать. Посмотрите сами. Здесь идет речь не о том, чтобы как-то что-то. Мы здесь ведем речь о том решении, которое принято нашим народом. Именно это мы отстаиваем, а не личные какие-то амбиции. Не личные амбиции, а мы отстаиваем то решение, которое принято нашим народом, и боремся за то, чтобы наш народ сохранился и потом развился, как и другие народы, в своем государственном устройстве. Без государства мы не сохранимся как народ. Это известная истина. Вот в чем дело, Джимми Фокс. Да, совершенно верно. Джимми Фокс, здесь он дальше пишет, что Ахмед Закаев якобы уехал из Чечни, потому что он как лидер сопротивления был, и его хотели уничтожить. Других, значит, никто его не хотел уничтожить, это было сопротивление. Он попал в аварию там и выехал лечиться в Грузию, а потом он мне писал лично, так, и я ему сделал вызов из Лондона через Ванессу Редвилл, что он приехал, чтобы вместе работали. Он приехал, пришел в Лондон, как раз я вынужден был уехать оттуда во Францию,
по другим делам, потому что мне надо было документы менять. И он с тех пор ни разу ко мне не обратился, то есть, в смысле, никогда на встречу не пришел, а то время, все время писал мне, вот там срочно надо, то все. А я думал, что он будет работать, он пошел и с Березовским, с ним начал общаться, вести. Хотя это Березовский, Усинский и другие нам предлагали, мне и моему товарищам, которые были, что они нам там и деньги дадут, это дадут. Мы не хотели с ним общаться, потому что мы знали, что они организовывали эти киднаппинги в нашей республике, где-то закидывали нам людей, потом наши их как будто... Звук Таяль, Аят. Звук Таяль. Аят, не слышно. Не слышно, Аят. Хешвац. Хешвац. Не слышно. Вот, тин Таяль звук. Вот сейчас звук вернулся. Какие-то мне приходят здесь, те, которые, да. Ну, в общем, сейчас нету снова, да? Сейчас картинка пропала, звук и вернулся, картинка исчезла. Да, но, видимо, они где-то как-то здесь что-то замыкает здесь, может быть. Не знаю, что это такое. Ну, не знаю, в общем, не знаю сейчас. Надо, наверное, выйти и снова войти, Аят. Хешуя. Да. Сохези, Аят, сохези. Да, хесу, хес. Эреве, чувал, визу, халахилара, айш, экран. Да, сейчас я вот не знаю даже, как это. А сейчас слышно? Слышно отлично, не видно. Не видно? Не видно. Картинки нет, да. Ну вот не знаю, что это. Даже... Надо выйти и войти, Аят, укрдать сон. Аят, хозяин. Я полагаю, Аят вышел. Ну, возникают такие проблемы, особенно если кто-то позвонит, такое тоже возникает. Если кто-то позвонит во время эфира. Нужно специальную сим-карту, видимо, заводить, чтобы не могли позвонить. Аят Сохазион. Так, Аяда нет, не слышно. Сейчас это удалю. Сейчас, наверное, Аят попробует снова войти. Подождем немножко. Так, Аят, меня поражает твои призывы к Закеу признать свои ошибки и вернуться назад. Аят, у меня к тебе просьба. Определись, пожалуйста, или это ошибки, или это преступление. Что делает Закеу? Шамсад, любая ошибка может, любое преступление может быть и ошибкой, да, неумышленно сделанная ошибка. Поэтому Аят Дигов говорил о том, что вернуться в конституционное поле и так далее, но при всем при этом, если кто-то нарушил уголовный кодекс, и за это погибли люди, пострадали люди или еще что-то, то ни Аят, ни кто-либо другой не может. Простить по-человечески, простить мы можем, а по уголовному кодексу нужно отвечать. Поэтому это преступление. Я об этом говорил неоднократно. Конечно, это преступление. Это тягчайшее преступление, которое совершает Ахмед Закаев. И те люди, которые вокруг Ахмед Закаева, несмотря на столько времени мы об этом говорим, продолжают вокруг него находиться, то они являются пособниками вот этого преступления. Нравится это кому-то или нет, но это преступление. Попытка узурпации власти – это тягчайшее преступление. Человеком, который является абсолютным проводником интересов
фашистской России, Кремля. Это 100% доказанный факт, который неоднократно доказан. Поэтому лучше не нужно это делать. И на самом деле вот нормальные люди, которые есть, которых Ахмед Закаев всячески пытается подтянуть себе, что-то им обещает, что-то там их уговаривает, там всячески. Вот эти люди, они и есть те, кто сбивают других людей, нормальные, которые честные, порядочные люди, которые оказались в окружении Ахмеда Закаева. Они сбивают с толку молодежь и других людей. Потому что про Ахмеда Закаева все знают. Я человек, который поддерживал Закаева, знаю, как мне писали, упрашивали, там, упрекали, угрожали, ругались со мной за то, что я поддерживаю Закаева. Но я говорил, покажите лицо, приведите доказательства, сделайте это, сделайте то. Но этого не было приведено. Я не получил на все свои вопросы ответ. Я начал поддерживать. Мне отвечал Хусейн Исханов, который сказал, что он остановит Закаева, если он окажется предателем. Но я теперь утверждаю, что это свершилось. Аят Машуль. Да. Теперь видно, слышно? И видно, и слышно отлично. Хорошо. Здесь Шамсад вопрошает или возмущается, или просто спрашивает: Аят, меня поражает твои призывы к Закаеву признать свои ошибки и вернуться назад. Аят, у меня к тебе просьба, определись, пожалуйста, или это ошибки, или это преступление, что делает Закаев. Значит, можно назвать это ошибками, оценку этому даст суд. Мы говорим, что это отход от нашей основы, от нашего государства. Почему тебя это возмущает? Пускай на основе ошибок вернется назад в конституционное поле. Для нас тогда это будет показатель для всех остальных, что они признали. Они не ошибки, там назвать какой уровень преступления, это уже пусть суд решает в будущем. Вот ответ и все. Не надо возмущаться нисколько, да. Баркал. Сокуа, как это называется, ник. Добрый вечер. Если Ичкерия стать суверенным государством отдельно от фашистской России, было бы точнее написать, какой режим власти вы видите? Социализм, шариат, республика, демократия, меритократия и так далее. Кто это задает? Это какой-то Сокуа Кюкюа какой-то. С ником нечитаемым. Как бы оно ни называлось, наше государство не станет, не отделиться. Мы никогда не входили в состав России, Сокуа. Никогда. В эту Россию не уходили. Эта Россия началась создаваться 31 марта 1992 года, а мы уже завершили создание нашего государства, будучи в составе СССР, а по его развале мы уже в международном правовом поле приняли свою конституцию суверенного и независимого демократического государства. Так что вопрос выйти из России, это не относится совершенно к нам, как это не относится ни к Украине, ни к другим странам постсоветского пространства. Баркал Аят. Чеченская республика – это демократическая республика и правовая республика. Макал задает вопрос. Украина признала нашу землю оккупированной. И с другими государствами Аят ведется еще работа, вопрос один. И Аят шеуше ашвол махкар. Аят шеуше ашвол махкар политикс. Юрьевш, Бог. То есть во Франции и... Я уже отвечал. Какой у него был первый вопрос? Повтори, первый. Ишболах кебеш буй, признание. Мы работаем над этим, мы вот даже сейчас ведем эту
этот стрим, отвечаем на вопросы, это все смотрят другие люди. Вот прошлый стрим, который мы делали на чеченском языке, я вот смотрел, 94 тысячи человек просмотрело. Так что эта работа идет. И сейчас, о которой мы говорим, тоже мы рассказываем, и все, что мы говорим, сильно тем, что мы правду говорим. Только правду. Мы говорим аргументами, мы говорим, это да, это идет работа. Это наша общая работа, над которой мы должны работать и этот человек, если он наш сторонник. Это наше государство, каким будет, я говорю, оно каким и есть. Его надо не создавать, его надо деоккупировать, восстановить нашу суверенную, значит, легитимную власть, которая была создана нашим народом в рамках международного права. Все. Так, если есть, друзья, еще вопросы, задавайте ваши вопросы. Вы можете задать так. Шарани поднимает руку. Давайте дадим слово Шарани. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Добрый вечер и шалом всем, кто присутствует на этом стриме. Первый вопрос. В Украине наши соотечественники, которые ведут борьбу за Украину, рано или поздно закончится это все. Любая война заканчивается за столом переговоров. Что будет с ними? И второй вопрос, может быть, и не к месту. Паспорта, которые были приготовлены, и валюта наша, где она находится? Имеет ли она силу? Например, допускаем, Бог даст, мы будем независимой республикой, эта валюта и будет иметь какую-то силу, значимость, также и эти паспорта. Паспорта, которые ходят и раздают здесь на Западе, это не паспорта, это просто книжечки, на которых даже герб не наш, понимаешь? Герб наш с пятиконечными звездами, если ты в курсе дела. Наши паспорта, они были еще тогда, в 95-м году, еще мы получили первую партию, по-моему, несколько сот штук всего, и они были. И эти паспорта как раз-таки, где они делали, что это, сейчас я не буду говорить, где они делались, так, и деньги тоже были наши. Так что для этого нам необходимо освободить нашу территорию, восстановить нашу власть и действовать в рамках современного международного права. Как бы там сложно нам не было, нам надо пройти через этот путь, если мы хотим себя сохранить. Вот в чем-то задача. А все эти детали, которые ты говоришь, конечно, они должны быть как у любого государства. Я говорил уже, в мире есть более 40 государств, члены Организации Объединенных Наций, по территории меньше нашей и по численности населения меньше нашей. Почему нам это не сделать? Мы сделали это, и теперь нас вот просто хотят задушить. Не только нас. Это была экспансия, которая начата была с нашей или против нашей республики, чтобы захватить все остальные бывшие территории Советского Союза. Они вот напали на нас, на Грузию, Украину, Молдова, там, Беларусь, Казахстан, у них на счете эти среднеазиатские республики, закавказские. Это все у них в перспективе. Думаете, сейчас на Украине закончится это, если они что-то там здесь сделают? Всем надо объединиться сейчас против того, чтобы этот Кремль там не имел никакого успеха. Надо, чтобы там у этой России была не эта власть, и этой власти надо дать отпор. Вот я ошибаюсь. Понял? Ясно. Второй вопрос я откорректирую правильно. Какую юридическую силу имеют наши соотечественники, которые воюют против России в Украине? Не понял вопрос. Какую, что? Какой правовой статус? Правовой статус, Но правовой статус. Они работают в составе ВСУ. То есть они отдельно, да, они все там ВСУ, Вооруженные силы Украины, в той или иной степени связаны.
Так? Да, да. И для того, чтобы там... Это добровольцы. Потому что и во всех, любой страны, даже с Америки, Англии, туда едут люди, это тоже добровольцы. Наши тоже добровольцы. У нас нет с украинцами напрямую договора о взаимопомощи в военном противостоянии. У нас наша страна только вот признается, мы на этом этапе находимся. И другие страны не имеют. Поэтому они не посылают туда свои войска пока что. Пока какие-то, наверное, специальные решения могут они принять или не принять. Это помогает лишь тем, что Россия, потому что нарушила эти международные договора, принципы, которые они обещали выполнять это в 1948 году, и все остальные принципы, особенно последний принцип, Хельсинский принцип 1975 года, который они нарушают, нападая на чужие территории с внешней стороны и захватывают эти территории. Это грубейшее нарушение. Они сидят в ООН, в Совете Безопасности до сих пор. То есть здесь какие-то должны пройти вот такие внешние воздействия, и это делает Запад сейчас. А если бы это началось бы, вот это активное противодействие их тогда, когда они на нас нападали, возможно, сегодня не было бы ни Грузии, ни это, нет, я имею в виду, не было бы, в смысле войны этой не было бы. Да, да. А мы сейчас даем и расширить и фронт на этом, на Украине, хотя бы мы должны это остановить. Вот что я думаю. Ясно. Спасибо. Спасибо, заранее спасибо, Аят. Аят, мы более 1,5 часа в эфире, и если хотите, можем продолжить. Если нет больше вопросов, можно, в принципе, закругляться. Ну, если нет вопросов, давай прекратим. Хватит 1,5 часа. Хватит. Да, хорошо. На этом тогда сегодняшний наш стрим заканчивается. 36-й стрим платформы открытого диалога. Всем спасибо. Аят, вам слово. Спасибо всем, Барков, всех, кто участвовали, приняли. Не обижайтесь, если так строго я говорю по факту только, по документам, учтите это. Адеквейши, до свидания. Адик Дель, Маршаль. Всего хорошего, до свидания, друзья.